Магия слова. Джордж Маккай Браун. Моряк, старуха и девушка. «Дай зелья мне», — сказал моряк, «или трав каких-нибудь, унять неведомую боль, что мне сдавила грудь». Карга, наморщив низкий лоб, прошамкала в ответ: «Заполучи ее в постель, лекарства лучше нет». Когда томит любовный зуд и воет пес во мрак, тут выбирай одно из двух — кладбище или кабак. Или, схитрясь умом, как змей, когда перед тобой лукаво изовьется стан приманкой колдовской. И опьянит дыханием роз, представь, что это я, холодная, как зимний терн, любовница твоя. Но снова голос молодой, маня, запел вдали, и пальцы старые в скалу корнями проросли. Магия слова.